Мышечная дистрофия – это заболевание мышц, которое характеризуется мышечной слабостью, теряется объем в мышцах, и сила мышечного сокращения и растяжения практически сводится к нулю. Как и когда у вас началось недомогание? В чем это выражалось? Ne zaman sıkıntı başladı ve ne ile ilgiliydi? 1991 senesinde başladı. Yokuşlarda ve merdivenlerde yorgunluk başladı. Yani bacaklarım yorulmaya başladı. В 90-х годах началась проблема с тем, что не могла подниматься по лестнице, не могла наверх подниматься, начала чувствовать дискомфорт в мышцах, в ногах, слабость. К кому вы обращались? Bir doktora başvurdunuz mu? Başvurdum. Zaman zaman hastanelere gittim. Bazı tetkikler yapıldı. Ama hiçbir şey yani bir neden bulunamadı. Ta ki 2000 yılında üniversite hastanesine yattım. Orada uzun süre hastanede kaldım. Çok tetkikler yapıldı. Yine de nedeni bulunamadı. Genetik dediler. В 2000 году долгое время лежала в больнице, обращалась к множеству врачей, было проведено множество анализов, но, к сожалению, не найдена причина, и в конце концов сказали, что это генетические проблемы, и лечения этому нет. Диагноз какой-то они вам ставили, результат после лечения? Bir tedavi ya da bir sonuç falan söylendi mi? Sonuç kas biyopsisi alındı. Biyopsi alındı. Onun sonucuna göre doktor miyopatiye dedi. Bir de musküler distrofi olduğunu söyledi. Genetik dediler. Hiç tedavi yok, hiçbir şey yok. Сказали генетическая дистрофия мышц, были взяты анализы биопсии из мышцы, и после этого поставлен диагноз дистрофия мышц. И сказали, лечения этому нету, то есть живите с этим. Эмине ко мне обратилась месяц назад. Ей 65 лет. Она весит 43 килограмма. Ее рост 157 сантиметров. Она обратилась с жалобами, что не может ходить какое-то расстояние достаточно, до магазина не может дойти. Не говоря о том, что она что-то могла нести в руках. Не могла двигаться, подниматься по лестнице. Когда наклонялась, она не могла просто встать. Она не могла выгнуться даже из положения на корточек, чтобы можно было просто держать туловище в каком-то прямом состоянии. То есть бесконечная слабость. Как вы нашли Николая Борисовича? Как узнали? Doktor Nikolay Borisovich nasıl buldunuz? Ben sağlık için yazılar okumayı çok seviyorum. Senelerce ben 2000 yılından beri alternatif tedavilerle uğraşıyorum. Benim başka kronik hastalıklarım da var. Otoimmün gastrit vesaire birçok. Kanser olmamak için, çünkü otoimmün hastalıkta, otoimmün gastritte kanser riski olduğu için kanser olmamak için ben sürekli alternatif tedaviler uyguladım. İnternette gezmeyi seviyorum. Yine интернете доложирken После диагноза, который поставили врачи, я решила в интернете исследовать множество врачей, искала альтернативное лечение какое-то. И вот боялась заболеть раком, всякими различными заболеваниями. И как-то в интернете нашла миологов, наткнулась на миологов и увидела страницу Николая Борисовича. Заинтересовалась, начала читать, исследовать. Вот, и решила приехать в Москву и заодно познакомиться с врачом, сходить к нему на консультацию. И ни капельки не пожалела, очень довольна результатом и то, что встретилась с Николаем Борисовичем. Я провел Эмине 26 сеансов. То есть мы работали с ней каждый день. Сначала я делал ей по часу процедуру, потом по 1,5 часа процедуру, потом перешли на 2 часа процедуру. То есть мне нужно было сначала посмотреть реакцию, какая реакция будет от моего воздействия. Реакция каждый день была только положительная, то есть улучшения начались сразу же после первого сеанса. Я сделал ей процедуру, попросил ее подняться с корточек. Один раз она поднялась, но счастье у нее было
в глазах, там вообще она побежала меня обнимать, потому что она уже несколько десятков лет этого не могла сделать. Это вот одна процедура и пожалуйста. Потом стала 2 раза, потом 3 раза стала приседать. Потом она стала заводить за спину руку. Потом в один из дней я не знал, что она экспериментирует, там, проверяет себя. И она мне говорит, я, говорит, сегодня на 9 этаж поднялась. Здорово, поднялась. То есть это говорит о том, что мышцы почувствовали, что они могут двигаться. Они могут, сила у них появилась. Ну, там через 3 дня она сказала 17 этаж. Я, конечно, ну, сначала это восторг. Восторг. Я, говорит, поднялась на 17 этаж. Но, говорит, так, между прочим, говорит, ну, вот где-то на 12 этаже я немножко передохнула, она говорит. То есть опять сила появляется. Потом она стала уже приседать там 4 раза, 5 раз, 6 раз. Появилась сила в руках. Она говорит, я, говорит, могу что-то уже производить. Делать, что-то сжимать. Вы уже сделали несколько процедур с Николаем Борисовичем. Какие улучшения, какие ощущения? Как вы себя чувствовали до процедуры и после? Prosedürler çok iyi gidiyor. 20, şimdi tam sayısını bilemeyeceğim. 20 процедуры geçti. Уже было более 20 процедур, но уже после первой процедуры я почувствовала улучшение. Я раньше не могла вот с корточек встать на ноги полностью. Сейчас я уже могу 6 раз подниматься и не могла подниматься по лестнице, не держась за перила. Сейчас я уже на 17 этаж поднимаюсь спокойно. То есть явное улучшение чувствую. Ben artık 20 yıldan beri kronik atrofik otoimmün gastritim vardı. Devam ediyor. Her sene, hemen hemen her sene endoskopi oluyorum. Devam ediyor. Она говорит, что очень счастлива, потому что на протяжении 20 лет у нее был гастрит, хронический гастрит, и продолжается. И были проблемы с желудком. Не было совершенно аппетита, и всегда она кушала только потому, что надо, а не потому, что аппетит. Но в последние 3 дня она почувствовала, что кушает, что она проголодалась и уже кушает с аппетитом. И поэтому не только в мышцах, но и уже в других органах появилось улучшение благодаря доктору. Результат есть. Да, есть большой результат. То есть эмедическое воздействие – это давление на определенные участки мышц с определенной силой под определенным углом. Мне нужно было найти те участки мышц, которые практически вообще исключены из двигательной функции. Чтобы мышца двигалась, нужна энергия. Энергию мышцы дает митохондрия. Митохондрии, если они хорошо работают, человек не устает. Если они чуть-чуть хуже работают, усталость возникает, а если вообще не работают, то возникает эта мышечная слабость. Митохондрии зависят от ядра, которое находится в клетке. У пациентов, которые страдают мышечной дистрофией, ядра ушли в сторону от центра в клетке, а за ними поползли митохондрии. То есть получилось, что клетка, она лишена митохондрий. Поэтому, когда я воздействую на конкретные участки, я возвращаю ядра в центр, и митохондрии начинают двигаться. И поэтому возникает возможность получать энергию белково-активным миозидом. Они начинают двигаться, то есть появляется сила. Ben Doktor Nikonov'u görmeseydim internette. Если бы я не встретила доктора Никонова, то я бы не смогла уже ходить по лестнице, выходить на улицу. То есть я бы стала обузой своим детям и была бы инвалидом дома. Çocuklarıma da yük olacaktım. O yüzden böyle kas hastalığı olan Я kişiler советую всем людям, у кого есть проблемы с мышцами и такая же проблема, как у меня, обязательно попробовать использовать свой шанс и обратиться к доктору Никонову. Ben Emine'nin eşi Şemsettin Müftüoğlu. Я муж Эмине. Анкарада. Мы живем в Анкаре, и по желанию Эмине'nin моей супруги isteğiyle Эмине мы приехали в Москву. Moskova'ya geldik. Biz onunla Мы очень счастливы, что познакомились с ним. Мы считаем, что это промысел Божий, и Бог нам помог в нашей встрече с Николаем. Ben Doktor Nikonov'a çok teşekkür ediyorum. Allah onu Я хочу выразить огромную благодарность доктору Никонову за его труд, за то, что мне стало легче. Я благодарю его и хочу сказать, что без него бы я не справилась. Спасибо большое. Мышечная дистрофия по версии Всемирной организации здравоохранения – это неизлечимое заболевание. С моей точки зрения, это заболевание излечимое. Дело в том, что Всемирная организация здравоохранения пользуется данными XIX века, даже не XX. То есть вот неизлечимое и неизлечимое.
Люди пытаются ее лечить, у них не получается. Нужно воздействовать именно на мышечную клетку. Все эти поверхностные воздействия или медикаментозное воздействие – это совершенно бесполезно. Ядро это не воспринимает медикаментозное лечение. Ядро воспринимает только силу. Эта сила заставляет ядро встать в центр клетки. Все, мышечная дистрофия излечима. То же самое также лечится и детский церебральный паралич, если только разобраться, что это не заболевание головного мозга, как опять относится к XIX веку. Именно оттуда сказали, что это заболевание. То есть просто так, вот захотел какой-то из врачей сказать, что это вот так. Это так получилось. То есть детский церебральный паралич также лечится, как и неизлечимая мышечная дистрофия.